Ну, знаете как, если бы наверное, до игры сказали, что так мы сыграем, это один был бы результат. Ну именно, или довольны или недовольны. Игра сложилась так, как она сложилась. Много коррективов внесла, конечно, погода. Очень тяжелое поле было, мокрое, то есть, ну, скажем, не держало оно так. Вот, И это, конечно, внесло рисунок, ну, коррективы в рисунок игры как и с нашей стороны, так я думаю, и с со стороны команды черкасский днепр вот. я думаю что в целом э, болельщикам игра должна была понравиться обе команды хотели победить был накал была борьба было желание э, да может где-то не было скажем такой там ну скажем, кто любит там контроль мяча может быть не получилось но опять же таки есть на то свои причины а касательно нашей игры мы подошли к этой игре с черкасами с большими потерями в качественном составе. То есть у нас выпали сразу и Гриша Баранец, и Щедрый выпал, и Загальский выпал, и Ковалев выпал. Это все игроки, которые и Ковацев, Локтионов были, в принципе, после травмы. Видели, что они в конце только появились на футбольном поле. И всего у нас в замене было 14 человек, еще два молодых, 97-го года. Поэтому я очень благодарен ребятам, что они выдержали, что они смогли проявить характер. Мы понимали, что здесь легко не будет. И команда Черкасский Днепр по праву находится в верхней части турнирной таблицы. Вот. По-моему, если не ошибаюсь, 26 игр они дома не проигрывает, То есть видно, что команда очень боевая. Плюс, конечно, большой плюс для команды Черкас, что пришло столько людей. Это приятно играть. Я думаю, что если бы люди... В Черкасах любят футбол. Ну, больше бы приходило людей, то, наверное, бы результат был бы у команды Черкас еще лучше. Вот. А так, в целом, я думаю, что <клес> ничья закономерна. Были и у нас моменты могли забить, были и у Черкас моменты могли забить. Ну, игра сложилась так, как она сложилась. Я думаю, 2-2, в принципе, и нам очко в копилочку, и Черкасам. Ну, двигаемся дальше. Тем интереснее будет впереди игра. Ой, ну, сразу скажу, что очень тяжело играть последние игры, тем более попался нам такой соперник, лидер. Команда амбициозная, мастеровитая. Но, тем не менее, мы не стушевались и, в принципе, показали, я считаю, достаточно неплохой футбол. Хотя поле было очень тяжелое. И, в принципе, я думаю, все-таки ничейный исход поединка, справедливый результат. Еще могли и проиграть, создав столько моментов. Еще могли и проиграть. Но это футбол, футбол. Я очень благодарен команде, и не только команде. Я всем благодарен, кто работает в нашем клубе. Все стараются внести свою лепту в положительный результат. Поэтому радует, что у команды есть дух, дух, есть желание биться в каждой игре. Не всегда получается там результат тот, который нам приемлем, но тем не менее, я считаю, что сегодня, сегодня наша команда показала достаточно неплохой футбол. Еще раз повторюсь, всем большое спасибо. Все молодцы. Теперь у нас перерыв. відпуск і тяжёлая работа в міжсезоні. Я вас на запитання дам. Намахаючи, як перебудовували гру в Дровтані, про що говорили в перерві, за рахунок чого що з перших хвилин другого тайму забили гол, так забігали швидко, що зірка не знала, що робить Ну, до того після того, як Ні, ну я старался ребят нацелить на швидку гру. Контратаку. Я хотел все-таки ну, немножко видеть другой футбол, но э, сказал больше подключить фланги, быстрее туда мяч доставлять и, конечно, нацеленные передачи и насыщение зон в штрафной площадке соперника. Мы могли не забить, могли не забить это футбол, но я еще раз повторюсь, я благодарен ребятам, что они пропустили, забили, они не стушевались. Просто если взять по игре забив мяч и быстро пропустив психологически немножко идет надлом но тем не менее даже пропустив второй мяч в душе я верил что все-таки у нас будет шанс и я в конце игры очень обрадовался когда Олег Тарасенко забил хороший мяч пожалуйста как-то вратаря нет ни в коем случае. Конечно, это его ошибка, но это в силу его молодости ему 20 лет. 20 лет, поэтому, конечно, обидно, обидно. Но э, ошибки вратаря видно всем. А ошибки нападающих, полузащитники как-то, но последний рубеж, понятно, ответственность большая у него, понимаете. Я ему благодарен, что он заменил Виталия Мирного. Ну, скажем, достойно отстоял э, там, свои 8-10 игр, и я считаю, что он очень помог нашей команде. Поэтому никого ругать я не буду. Никого... Главное, чтобы он учился на ошибках, но лучше на чужих. И постарался такие, как сказать, ляпы не допускать. Всего, але про физическую форму, про здоровье, ну, туру, шопина, что сказать? У него проблемы, <coughs> проблемы э, у него травма, травма, и я не рискнул его выпускать в эту игру, потому что у него растяжение мышцы, если бы я его выпустил на таком скользком поле тяжелом, он мог просто разорвать мышцу. Для меня здоровье футболиста важнее, поэтому... Слава Богу, что и мы даже врач команды просил выпустить Мединского Игоря. Он уже два дня тренировался в общей группе, но я тоже не рискнул. Вы посмотрите, у Кировограда тоже баронец, Гриша не играл, Ковалев не играл после операции, Щедрый. Поэтому у них тоже были проблемы. Это, это футбол, и никто от травм не застрахован. Еще, пожалуйста, запитание. Ну я вообще э, по концовке хочу сказать первое, наконец-то болельщик пришел, но хотелось бы, чтобы не только на, на зирку Кировоград, на лидеров приходили. Все-таки не, мноз... не так много сейчас праздников по этой жизни, и я считаю все-таки прийти поддержать любимую команду, все-таки э, помочь помочь добиться определенного результата. Поверьте мне, что мы играем для вас, для зрителей, и очень приятно, когда на в трибунах люди неравнодушные и заполняют стадион поэтому хочется хочется своей игрой своей игрой привлечь на стадион болельщика всем желаю успеха всем спасибо за внимание